Когда я был маленьким, тут водились драконы. Большие крылатые драконы, которые гнездились на скалах, как исполинские зловещие птицы. А еще крохотные пеги и драконы, которые сбивались в дружные стаи для охоты на крыс и мышей. Невообразимо огромные морские драконы, в 20 раз больше самого большого синего кита. Просто пить хочется. Пап, ты теперь нам найдешь новую маму? А, ты прав. Ты вернулся к тому, с чего начал. Но тогда я первая в тебя поверила. Столько лет прошло, а ты до сих пор в себе сомневаешься. И знаешь что? Я стала такой, как сейчас, только благодаря тебе. Я молчала, но это правда, клянусь. Ты самый храбрый, самый упрямый и решительный растяпа из всех, кого я знаю. Не Беззубик сделал тебя таким. Легенды рассказывают о кораблях, что заплывают туда, падают в бездну с краю нашего мира и пропадают навеки. Те немногие, что вернулись, поведали нам о великом водовороте и драконах, что сторожат вход в свой тайный мир. Этот план — уйти, спрятаться от всех. Я хочу, чтобы у нас получилось, но опасаюсь, что это невозможно. Мы долго сражались за наших драконов, но злых людей на свете слишком много. Я прошу тебя все взвесить. А, Икинг, всех не приручишь. Однажды тебе придется обрезать поводья и дать Беззубику расправить крылья. Кстати, что-то похожее я говорил Стоику про тебя. А? Откуда они только берутся? Кто? Эти проклятые объедалы. Они размножаются быстрее, чем кролики. Задумали сожрать меня. Им уже разболтали, что я вкусный. А как нам вернуть наших драконов? Без драконов. Я вас прикрою! Мы почти команда! Я бы на твоем месте поостерегся. Эй, да в чем дело? Да в чем дело? С самого начала ты меня пытаешься задвинуть. Так мне завидовать, полный бред. Да, бред — это правильное слово. Слушай, сын Эрета, когда Икинг сдуется, я займу место вождя. Второй номер, как любимчик Валки. Так что быстро начинай меня уважать. У меня косы, как два пристеголова. Вот и колтуны похожи на морды. Крутота. У них даже рожки есть, как у барса с вепрем. Не, мы с барсом не переносим вепря, так что как у барса. Что-то тут жарко. Я знаю твои мысли. У тебя не было еще таких шикарных пленников. Будет непросто, это точно, даю слово. И пока не заберу назад свое слово, буду помогать. Эй! Эй! Я что, зря распинаюсь? Стоило тебе найти блестящую штучку... Ой, а это что? Вот теперь ты готов к свадьбе. Наконец-то, мальчик мой, ты возмужал. Ну, я бы не советовал выпускать Беззубика из дома, вождь. Мне знаком этот дротик. Свирепый Гриммель, следопыт из моих краев. Самый опытный охотник на драконов. После меня, конечно. Кто я такой? Ты уже голову сломал, верно? О, ну, твой-то отец меня знал, боги. Вот это был вождь. Один из величайших охотников на драконов в подлунном мире. И что бы он о тебе подумал?